Всім привіт! З вами і Сьогодні у нас з вами інтерв'ю. Поки ви знайомитесь з моєю гостею, я готуюся до інтерв'ю. Мене звати Надя, мені все також 17 лет. Я здала НМТ, да, поступила, працюю і продовжую займатися своїм творчеством. Колись давненько ми писали разом з Надою інтерв'ю про Таро. Про карти Таро, езотерику, і ми тоді так обмовили з про те, що хочемо записати інтерв'ю про поезію та її вірші, які вона пише. Я вже давно слідкую за творчістю Надії. Мені дуже подобаються її вірші, і мені подобаються теми, на які вона їх пише. Тож, як довго ти вже пишеш вірші та що спонукало тебе, коли ти почала? Пишу стихи от в іюні буде ровно 5 років, як я їх угу. пишу. Навірно, мене підтолкнуло написати. какие-то эмоции, какие-то чувства, которые не вылезали наружу. То есть я помню, как я написала свой первый стих. Я ехала тогда на урок французского, смотрю в окно, думаю, блин, а мне надо написать стих. <laughs> И первые стихи были это максимум на ну, четыре строчки. Uh -huh, uh -huh. И просто ни о чем. Uh -huh. И потом как-то со временем уже не четыре строчки, а сейчас минимум 14 абзацев. <laughs> <laughs> а про что были твои первые вирши, если брать уже больше долго стривалий они были ни о чем, потому что не было никаких эмоций внутри. Я просто рифмовала слова, то mm -hmm. есть, там, вселенная, трава, солнце. Ну, вообще ни о чем, mm -hmm. полная херня. Сразумила. Mm -hmm. А на какую тему был твой первый вирш, который ты уже делала? На какую тему там прям были почуття твои? А, наверное... Про какое-то расставание mm -hmm. было, вот просто что-то внутри переживала, там люди приходили, менялись, и как-то было внутри тяжело, я думаю, ну надо что-то написать на mm -hmm. эту тему. Ну mm -hmm. тоже он был особо ни о чем, потому что и возраст как бы 13 лет, mm -hmm. зеленая, молодая. Mm -hmm. <laughs> ну да. А на какие темы ты зазвичай пишешь вирши? У меня нет определенного жанра какого-то. Вот то, что чувствую, то и пишу. В основном это сейчас, если ты заметила, у меня в основном это люди, Бог, религия, расставание, предательство, то есть честность, правда, вот, которая режет глаза. Uh -huh. А ты пишешь вирши для того, чтобы это осталось в истории или просто для себя? Есть какая-то мета в этих виршах? Uh, в первую очередь я пишу эти стихи исключительно для себя, для выражения своих эмоций, но в дальнейшем я планирую, чтобы когда мной стигнет мой час, и я уже буду где-то под землей, чтобы мои стихи uh, учили люди, чтобы они их читали, оставить что-то после себя. Uh -huh, uh -huh. Круто, круто. А чему саме такие вещи ты пишешь? Почему ты пишешь саме про людей, религию, там, Бога? Ну, на такие темы, которые тебе близки, чему ты набираешь какие-то там темы из извне, так сказать? Uh, потому что, наверное, период, который я проживала последние три года, он подталкивает mm -hmm. меня на эти темы. Люди, ситуации, события. Поэтому, чтобы хоть как-то то, что внутри меня сидит, mm -hmm. чтобы не рассказывать mm -hmm. это, допустим, друзьям, чтобы не нагружать их проблемами, мне это легче передать как-то вот в стихи. Mm -hmm. За для чего ты пишешь вирши? Это для тебя про вплыв или э, творческую разности? Наверное, скорее всего, нет определенной цели. То есть, если я поставила, допустим, задание, да, я хочу написать сборник, я к этому иду. Mm -hmm. Но это пришло буквально недавно, это осознание, mm -hmm. потому что все эти 500 стихов, ну, реально, в телефон не помещаются. Mm -hmm. надо куда-то уже вытаскивать. Но я надеюсь, что мои стихи, они как-то влияют на людей. Mm -hmm. Mm -hmm. Поэтому я и продолжаю это творчество. поняла. Mm -hmm. А как ты разумеешь, что твой вирш готов? Стих никогда не бывает закончен. Вот серьезно. Вроде бы кажется, ты уже максимально из себя все выжила, но ты вот сидишь и думаешь, нет, надо еще, надо еще жестче, жестче. И в какой-то момент понимаешь, что надо остановиться, потому что бывают такие стихи, когда ты сидишь, у тебя идут слезы от собственного стиха, тебя все трусит и понимаешь, нет, надо сейчас уйти. Знаешь, как с человеком, ты любишь человека, но ты понимаешь, что тебе надо уйти, потому что эта любовь перерастает в боль. Mm -hmm. Но особенно в такие моменты, когда вот прям ты понимаешь, что твой собственный стих довел тебя до такого состояния, и, значит, ты на правильном пути. Это mm очень -hmm. профессионально. А вот ты говоришь жорстко, жорстко, а чи пишешь ты какие-то милые версии, какие-то такие спокойные, нежные? Конечно, но их достаточно мало. Не скажу из-за того, что я там прям жестокий, возможно, человек, или я там пытаюсь постоянно уйти в негатив. Но просто стихи, которые я пишу, допустим, жестокие, особенно там на данный момент это больше как-то к религии связано, mm -hmm. тем, что происходит сейчас у меня в жизни, легче передать свое эмоциональное состояние. А вот писать mm -hmm. о том, чем я сейчас не очень-то и живу, то, что я на украинском, не выпроменяю. Mm -hmm, mm -hmm. Милость, радость, не вижу смысла. А Ты пишешь, ты говоришь про Бога, религию. звідки берется эта тема у тебя? Наверное, из личной жизни какие-то mm -hmm. всякие ситуации, которые меня к этому подводили. С семьи, наверное, пошло тоже mm -hmm. как-то. Я не скажу, что у меня семья ну, типа там, религию, церковь мне не-не. Но mm -hmm. просто бывают такие моменты, когда ты понимаешь, что некому обратиться, и приходится реально обращаться на тему, к Богу. Сразу mm -hmm. mm -hmm. мило. Цікава тема, насправді. А, чи читаешь ты вірши інших авторів для натхнения? Бывает очень редко. Я не скажу, чтобы меня прям что-то вдохновляло. Мне интересно вот именно задуматься, знаешь, как расклад делаешь. Тебе mm -hmm. интересно, что человек чувствует, mm -hmm. что человек mm -hmm. думает, и ты вот начинаешь глубже понимать, в каком состоянии был человек, чтобы mm -hmm. он такое написал. И вот это уже потом доводит меня до какой-то мысли. Вот я держу определенную строчку в голове, могу недели, две ходить с ней и понимаю, как я могу интерпретировать ее под себя, под свой стиль. Понял? Угу, а дай тут где туди ты взагали поражаешь натхнение? какие-то платформы чи чисто из себя? Оно происходит вот буквально моментально. Вот я могу сидеть, допустим, на работе, я пишу угу. отчет, важный отчет. Угу. В голове стреляет мысль. Угу. Нахер этот отчет записала эту мысль, uh -huh. план, что я вижу. Возвращаюсь к отчету. Я прихожу домой, понимаю, что если у меня сейчас есть опять этот порыв, значит я продолжаю стих. Uh -huh. Если нет, uh -huh. я специально довожу себя до состояния какой-то истерики. Uh -huh. Прям вообще в негатив ухожу, uh -huh. Uh -huh. чтобы опять проникнуться, вот этими словами и написать вот реально стих, который взорвет. Uh -huh. Uh -huh. Ничего себе, конечно, это цікавые. Что для тебя страшнейшее, быть понятным занадто или не понятным? Быть, наверное, понятой очень слишком, потому что люди, когда видят тебя насквозь, mm -hmm. они знают все твои страхи, все твои проблемы, все твои переживания, все твои сильные и слабые стороны. Mm -hmm. И сейчас, в наше время, большинство людей любят этим воспользоваться, чтобы сделать тебе больно. А mm -hmm, когда да. тебе так знают, знаешь, поверхностно, они понимают, что ты за человек, какой ты человек. Легче как-то и самому жить, потому что ты знаешь, никто тебе не сделает какую-то пакость, гадость. Угу, mm интересная -hmm. думка. А, Чей были в тебе застои с написанием каких-то из конкретных вершин? Застои бывают постоянно прям постоянно-постоянно. У меня есть стихи, которые у меня лежат 4 года, незаконченные. Там написано три строчки, все. Я их отложила, я даже к ним не прикасаюсь, потому что понимаю, прошло три года, мое мировоззрение поменялось, я поменялась на эти ситуации, я смотрю теперь по-другому, нету смысла трогать то, что уже как-то угу. забылось. А как ты думаешь, через что вирши ты закидываешь? Ну, типа, это же есть вирши, которые ты нещодавно, например, закинула, перестала их писать, например. Почему ну, так бывает? Потому что, наверное, проходит э, вот а, стадия эйфории, mm -hmm. когда ты на эмоциях хочешь все выплеснуть, а потом к тебе приходит здравый смысл, понимаешь? Ну нет, это ну, это полная херня, <laughs> жопа, не знаю, как это еще сказать. И ты просто закидываешь и понимаешь, что ну это уже не актуально, mm -hmm. это уже не я. А для кого твои вирши в первую очередь? Конечно же для меня. Я не, не люблю писать для кого-то эти стихи. Бывают, конечно, моменты, что, допустим, знаешь, в школе мне сказали, «Надя, Надя надо написать стих на определенную mm -hmm. тему». Ну я хорошо я написала, но mm -hmm. это никак не относится ко мне, и я не считаю, что этот стих как-то... Ну он мой, он mm -hmm. сделан на заказ. Mm -hmm. Mm -hmm. А че хочешь ты почути фидбэк от э, людей в интернете, когда -виду, ты публикуешь свои вещи? Конечно, я всегда ожидаю mm -hmm. на какую-то реакцию, на какую-то критику. Пускай она будет даже иногда необоснованной, Я люблю іноді поругаться с людьми, да, і не казати, що ти ты... но реакцію я всі Угу. Uh -huh. А як ти ставишся до того, що твої вірші можуть бути комусь незрозумілими? Честно, мне вообще по пал. Я пишу эти стихи для себя, и каждый из них может что-то свое как бы брать под себя, где-то подстраивать ситуацию. Даже, я думаю, у тебя тоже бывает, ты там увидела ну, да. какую-то цитату в интернете думаешь, у меня в жизни это когда-то было или это сейчас какой-то знак, то что мне надо об этом задуматься. Ну, Если для кого-то это непонятно, то, пожалуйста, как говорится, нахер с пляжа. Ну да, я с тобой согласна. А когда твей верш на твою думку перестает быть твоим? Когда его вот читают другие люди. А сейчас попытаюсь объяснить. Смотри, я пишу стих, uh -huh. озвучиваю его я, uh -huh. читаю его тоже я. Uh -huh. Когда этот стих читает другой человек, он полностью переворачивает его на себя. Он смотрит его со своей точки мира, со своего мировоззрения, со своих проблем и подстраивает мой стих под себя. И каждый берет из этого стиха то, что ему ближе. Ну да, я с тобой очень согласна. А чи не ображается тебе, как автора творчества? Ну типа, если ты ти пишешь это для себя, а человек, который читает и не понимает твоего верша, для тебя это что-то означает? Нет, мне вообще по барабану. Если они не понимают, то это не моя проблема. У mm -hmm. меня, считаю, нет проблем. Я пишу это для себя. Если кто-то не понимает, то пожалуйста, не читайте. Mm -hmm. Не надо мне потом писать, что вот это полная херня, там нет рифмы. Если... Это уважаемая особо не умеет делать какие-то паузы, чтобы понять мою рифму. Это лично ее проблема. Mm -hmm. Зрозуміло. Дуже крута позиція, насправді. Про що ти ніколи б не написала вірш? А про що навпаки б написала? Я бы, наверное, никогда бы не написала мне не нравятся стихи, вот знаешь, когда бывает этом солнце светит, трава зеленая, то есть какое-то описание природы. Uh -huh. Я пишу про природу, там, про скалы, да, но это подразумевает собой какие-то чувства. Все равно есть какая-то подтема. Но uh -huh, вот uh -huh, чисто uh -huh. стих Uh, Которые есть у нас в книгах украинской литературы, там, особенно в седьмом восьмом классе, uh -huh, uh -huh. типа солнышко светит. Ну да, я поняла. То есть для тебя важно, чтобы был какой-то сенс уверен. Конечно. поняла. Uh -huh, а, а про бы ты уже хотела бы написать и что может возможно Наверное, именно про покой. Uh -huh. Покой именно не то, что мне наплевать там на все и всех, а именно покой, передать состояние души, когда ты уже полностью принимаешь все происходящее. и mm -hmm. уже в mm -hmm. процессе. У меня готовится mm -hmm. два таких стиха и полностью передать вот это освобождение от оков. Угу. Mm -hmm. Круто. Можливо, ли заспойлеришь нам назву? Как ты взагалі вибираєш назву для своїх віршів? Оно приходить в самый последний момент. Ну, oh. я, допустим, написала стих, а потом думаю: "Ну ладно, вот это". <laughs> Понятно. чи порівнюєш ти себе з іншими в цьому? с другими авторами, ну, не то чтобы сравнивая, у меня нету соперничества. Uh -huh. Вот, допустим, мой самый близкий человек Елизавета Бабкина, uh -huh, uh -huh. которая сейчас, к сожалению, очень далеко. Привет, Лиза. Uh -huh. Она тоже пишет стихи. И вот когда она мне скидывает свой стих, я вот реально именно вдохновение в меня uh -huh. приплывает uh -huh, ко мне. Uh -huh. вот я постоянно ей об этом говорю, что Лиз, ну ты реально, ты крутая, и нету какого-то соперничества. Uh -huh. Круто. круто, просто вдохновить. Блін, це дуже круто. круто. Ну бо для мене, наприклад, ну у мене просто інша трошки сфера, але все одно будь-яка там моя творчість для мене це порівняння з іншими, а не ну, тобто я себе порівнюю і розумію там для себе де я краще, де я гірше, і дуже рідко відбувається таке, що я прям надихаюся цією людиною. Ну, тут ä, ты правильно заметила, что є разные сферы. Ну, да, да. Но з другой стороны, то есть да, сравнение себя это хорошо. Ты понимаешь, где тебе надо расти, mm -hmm. где тебе mm -hmm. не надо расти? Я, допустим, сравниваю себя з собой mm -hmm. из прошлого. То есть да. чего я ладно? Да, чи на твою думку, чи можна писати вірші про радість відчуваючи біль? Вовче можно, а смысл? <гум> ну вот серьезно, какой смысл? Ты обманываешь в первую очередь не только себя, но и других людей. Mm -hmm. Если тебе плохо, значит тебе плохо. Если тебе хорошо, значит тебе хорошо. Зачем показывать то, чего mm -hmm. нету на самом ну, деле? Ну, тобто ты не змогла працювати на когось, там, наприклад, до тебе звертається видавництво, каже, нам потрібна збірка віршів для дітей про радість, сонечко і траву. Якщо мені за це добре заплатять, то так. Да. Mm -hmm. Клас. За копійки, да. Правильно, согласна. Треба вміти прогибатися, коли це потрібно. Так, <смеш> чи можна писати гениально про те, чого ти не пережила? Писать можно, но не гениально. Почему? Потому что это слова будут без основы какой-то. Ну -ка ты не прожила этот опыт. Ты не можешь 네 об этом сказать. 對, да, иначе бы ты интеллект Ты захочешь написать стих. Возьмем тему довольно мрачную про смерть. Ты пишешь, да, у тебя работает хорошо фантазия, ты можешь это красиво, это все сделать, но в этом стихе не будет твоей души. Ты не пережила этой боли, ты не выплакала все слезы. Да, да. И этот стих будет просто... тифмований. Ну, да, він буде сухим, без сухим. без емоцій, так, да, да. без морц. Угу, mm -hmm, mm -hmm, зрозуміло. чи є фраза, після якої ти зрозуміла, що будеш писати вірші, незважаючи ні на що? та фразу мені постійно повторює твоя мама. Угу. Mm -hmm. Коли я приходжу к ней, говорю: "Мам, у мене новий стих". І вона говорить: "Знать, ну ти ж И вот это, возможно, оно звучит и грубо, возможно, для кого-то непонятно, но конкретно для меня это означает то, что мой стих вызвал эмоцию. Неважно, mm -hmm. это негативно или позитивно, он вызвал эмоцию, и значит, я буду дальше это делать и делать. Mm -hmm. Круто, круто, круто э, ну Думаю про себе, знаєш uh -huh. з такої позиції. І мені також завжди дуже часто говорять, що я командірша, що я там ніколи не знайду не собі хлопця, тому що я дуже командую, така я прям ух, отака жінка. Е, і типу, я бути дівчинка, дівчинка маленька така. І мені неприємно, коли про мою творчість, наприклад, говорять, що там Ой, ти напевно там всіх строїла. Ну От в такому форматі. І круто, що ти це розцінюєш саме з позитивної сторони, ось цю жорстокість твою. Бо я думаю, що це просто твоя риса, яку ти вже в собі настільки прийняла, що просто тобі вже все одно хто що Конечно. про це думає. Да. А, Чьи видала бы ты свою убили, если бы знала, что знаю, возникнут твои вещи? Никогда в жизни. Моя боль это и есть моя боль. Если бы не те все страшные ситуации, которые происходили со мной, я бы не стала той, кем я есть сейчас. Я бы не писала такие стихи. Mm -hmm. И скажу тоже довольно-таки мрачную ситуацию или события, которые происходят, вот я понимаю, вот что-то у меня в жизни пропало. Возьмем смерть. Uh -huh. Да, кого-то. Мне uh -huh. очень больно, мне очень плохо. Uh -huh. Но на подсознании какая-то моя нарциссическая натура понимает, что типа из этого выйдет такой обалденный стих, что все просто упадут. И ну да, это правда. Я читала несколько твоих вершев и да, я с тобой сгодна. Я бы на твоем месте... Ну я просто, снова же таки да? Ну как бы... Диалог. Я я Напевно віддала би таку біль, якби у мене була така біль, яку я виливала б у е, свої там вірші, відео, я не знаю, будь що. Як, напевно, все ж таки віддала цю біль, не дивлячись на те, що це для мене досвід, е, е, я напевно відмовилася б отак. Ну, бо ти кожен раз повертаєшся до того, що, що відбувалося тоді, коли ти це відчувала в моменті. І ну, я думаю, що це дуже важко морально. як ти ти Якщо свою боль, плохого опыта не буває. Да, да, чи боялася ти колись осуду зі сторони інших щодо твоєї творчості? Так, да, спочатку, коли я починала писати перший, тому що стихи були бізословними наразі, неинтересні. Оно никак не сочеталось с моей жизнью, и когда я рассказала об этом там близким людям, меня никто не понимал. Ну, я реально что-то ну херню какую-то пишу, зачем оно мне надо. А потом со временем, когда начали происходить какие-то экшены, драма, драма квин, драма квин, экшен, бам, такое, то мне стало потом все. равно. если кто кому-то не нравится, вообще на здоровье не нравится, да. Понятно. А, чи стикалася ти з цим осудом, окрім твоїх близьких людей? Чи казали тобі колись, що у тебе погана творчість? Да? да? И как ты на это реагировала? Ну, еще посрать. Ну, честно, это люди для меня не авторитет. Они, во-первых, сами не пишут стихи, кто они мне такие. Uh -huh. Я их видела один или два раза в жизни, мне тоже на них насрать. И вообще мне насрать. Угу. Uh -huh. <laughs> <Возьмем laughs> это, то есть это твое загальное такое ставление до критики взагалі. Нет, мне не все равно как бы на критику, если она обоснованная, и мне там говорят, как бы, человек, который в этом Шарит. Угу. Возьмем так, я сейчас буду тебе рассказывать, как правильно настроить камеру, хотя я в ну, этом да. вообще не шарю. Да. Ты будешь на меня смотреть, думаешь, боже, что закончено, ага, я, да. я Яйца курицу вчить. Ну, ну серьезно. <laughs> да. Если человек для меня авторитет, и человек понимает, о чем он говорит, они а просто, у тебя там в пятой строчке нету рифмы. Но ну, если ты, блядь, не умеешь читать, я извиняюсь, ну, да. это твои личные проблемы. Да, да, да. я с тобой согласна. А че думаешь, ты, что ты заслуговываешь на критику? Да. Мне кажется, каждый человек заслуживает. Uh -huh. Ну, ты будешь тогда понимать даже рост. Ну, uh -huh. Тебе ж интересно, что люди думают, поздравляют, получаются, да. не да. получаются. Так же самое как бы со стихами. Круто. Ближайший год. То есть и 26-й мы тоже mm -hmm. берем. Mm -hmm. Я планирую издавать уже сборник, mm -hmm. потому что уже время поджимает. Mm -hmm. Надо все это творчество выпускать, пускай люди смотрят, читают, mm -hmm. и наслаждаются. Mm -hmm. А спойлер по названию будет? Да, Крылья надежды. Ну, круто, круто. А че хочешь ты взагалі повязывать и жить о да, почему бы нет. Если правильно найти человека, который может тебя продвинуть, можно зарабатывать неплохие так, деньги на этом. Но угу. не считаю, что это должно быть каким-то основным угу, доходом, угу. Это вот просто эта часть меня. Угу. И я ее буду за собой до конца своей жизни Круто. вести. Круто, зрозумела. Ну что, то может ты нам на останок прочитаешь своего вирша? Давайте. Так. Как называете? Стих без названия. А про что? Про мольбу, Бога религию. Я не успею даже помолиться, когда настанет мой черед, и Бог прикажет мне склониться. Не милость будет, а приговор. Не вспыхнет свет, не дрогнет пламя, лишь тьма глотнет, как вечный снег. Мой крик застрянет между памятью и шорохом забытых лет. Он скажет, говори, за что, и я без звука, без лица, все станет, папа, дом, порог, собака, смерть и пустота. Я вижу, как во взгляде Бога плывут все грехи, и не по дням, а сразу будто лезвием по коже, как будто я горю в себе одна. За каждый крик, за каждый спор, где папа говорил, а я рубила, где правоту держала вглубь, а сердце просто не любила а доме в клетке тишины моя собака тихо гасла и не спасла ее весны я знала все но не пыталась я не пришла я не успела хотя могла сто раз прийти и смерть ее не божье дело а мой позор моя печать она ждала и в тех глазах стояла вечность без упрека а я вся в злобе в мелочах боялась стать хоть на мгновение доброй я знаю бог не даст мне слова он лишь заставит все взглянуть как я теряла снова снова Тех, кто был смыслом, а не суть Он ткнет лицом в мое молчание, Мой ледяной пустой покой и я пойму, что наказание не ад А быть самой собой Он скажет тихо, вот смотри Все, что дала, сама сожгла Я не карал, не жег, не бил Ты выбирала холод зла Ты знала, время все сотрет но шла... но шла сквозь пепел, как сквозь лед Молитвы нет, уже не надо Суд это ты, и ты расплата Ого! Uh -huh. Ну, я м, рахувала я три рази відчула мурахи по шкірі. Окей, це, це дуже круто. Я в неймовірному очікуванні твого е, збірника, і я сподіваюся, що він в мене реально буде з твоїм підписом. Окей, з З автографом. Так. Может быть, и для меня какие-то Конечно. Uh, Давай. Меня очень интересует, как ты не впадаешь в вот эту рутину. То есть ты находишь в себе какие-то силы, то есть все равно продолжать любимое дело. Вот что тебя вот подталкивает? это? Возможно, какие-то люди или твоя какая-то цель? Или просто не сойти с ума? Mm -hmm. Ну, почнем с того, что я без этого просто не могу. Во-первых. Бо це моя творчість, це те, в чому я себе бачу взагалі по життю, і це те, що мені буде потім окупатися, так сказати. Тобто я розумію, що я для цього для чогось це роблю. По-друге, це звичайно люди тут за кадром. Сидять всі ті, хто просто витягнув мене, із такого застою я все літо не робила взагалі нічого. От просто Взагалі нічого я не робила для блогу. І я настільки себе карала за те, що я нічого не роблю, що як тільки почався вересень, у мене почався такий хардкор, що просто капець. і це все люди, які мене зупиняють в моєму порівнянні, в моїх творчих кризах. Тобто, загалом це саме люди роблять. Угу. Тобто, я дуже вдячна кожній і кожному, хто в моєму житті присутній за для того, щоб підтримувати мою творчість. І знову ж таки, повертаємося до того, що я не можу. Я не можу жити без руху. У мене сьогодні третя зйомка підряд. З різними людьми взагалі, з вже максимально посадженою соціальною батарейкою, хоча б мені не скажеш, але тим не менш. І я розумію, що це та рутина, в якій я хочу себе бачити, бо, тому що... бо тому, що... <свісно> тому що максимально різні люди, максимально різні ситуації, максимально різні зйомки, люди, творчість, тобто, це багато сфер, які помістилися в один тиждень, в один місяць, і через те, що їх багато і кожен день вони є різні, тобто там понеділок. У мене, наприклад, не знаю, там спорт навчання. У мене там вівторок навчання в кіношколі, середа у мене там я не знаю, спорт. Четвер, у мене знову кіношкола, п'ятниця у мене музика, і субота-неділя у мене зйомки для Ютубу. Тобто, через те, що це різні сфери, я не зупиняюся. Ну, mm -hmm. тіпа, я не бачу якоїсь рутини, тому що вони весь час змінюються. Так. Ні, ну, так. Так. От так от. <схай> Дякую за запитання, дуже цікаве, справді мені ніколи такого ніхто не задавав питання. А, так, ну і останнє моє на сьогодні для тебе питання, кого наступного ти хотіла би бачити на інтерв'ю. Я вже говорила, на жаль, що пройшла да, років. Да, да. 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 Я б, мабуть, хотіла тебе сказати не за конкретного чоловіка, mm -hmm. а за тему, яку можна було б Давай. Это, наверное, знаешь, сейчас много таких типа психологов. Угу. Uh -huh. И, наверное, не то, чтобы даже разоблачение, а просто как люди к этому пришли, особенно про психосоматику. То что э-э То есть ты хочешь, чтобы я позвала якусь людину, с которой можно було б поговорити про тему психосоматики та психології? Да. От что-то на эту тему. Круто, зроблю, зроблю. <гум> Дякую за ідею. Так. Ну и всё, на этом мы с тобой будем закінчувати, правильно? Так, да. Да. мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, вам всім також дуже сподобалося, і вірш Наді мені дуже сподобався. Я планую вам всім її підтримати. Я залишу її в соцмережі внизу, там ви я думаю, обов'язково побачите анонс на те, що виходить її збірка, всі обов'язково купуйте. Ребята, я вас завіряю в тому, що це буде дуже круто. На цьому ми з вами закінчуємо це інтерв'ю. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про підписки, лайк і репост, обов'язково коментуйте це відео. Я буду рада зі всіма поспішами. спілкуватися. На цьому все, з вами була Софія, всім па, -па!